А что, вы торгуете чем-то, да, здесь? Да, конечно. Почем? Нужны часы? Золотые Манул. Да. Конечно, Rolex. Я думал, ты режиссер. Бэкстейдж, здесь можно все вообще. Белочка, звучи. В ту сторону. Стой, куда пошла? Именно по одной щеке. А если выключить ее? Что за вопросы? Не, я что, я нормальный. Там из горла вот так вот, да. Это отхрапание просто. Как называется еще раз? Звук. Мотор идет? Сцена 21, кадр 1, дубль 2. Начали! Стоп! Начали. Человек отдыхает, а вы снимать что ли будете его? Спящим? Не стыдно? Нет. Это у нас без звука все. Ладно, все, Жек, спи. Новогодняя сцена, наряжает елку. Бум, кадр. То есть у вас и не худпостесса нет? Императрица. Императрица. Ну, на сегодня нет императрицы, но бывает такое. Как некрасиво у нас трусы. Да. Решается очень важный вопрос. Резко. Это самый маленький. Так, я пойду на плейбеки посмотрю. Да, нормально. Чуть-чуть повыше, мне кажется. Я думаю, что по смыслу то же самое. Да, давай так. Камера. Ну вот на икру больше. Есть икра. Зачем она? О! Все дело в тумбочке. Ну, такие самые эмоциональные сцены. Чем натуральнее грим, тем лучше, как говорится, да, Даша? Ну, рано. Какое вы отношение имеете к бизнесу? Подрывное. Вы не вместе, да, я так понимаю? Не-не, все нормально. А если выключить ее? Макс, да, хорошо. Вот так оставляй, да? А, ну все, не работает. Если ок, то ок. Освобождение. Игорек, прикрой правую часть трубы. И можем еще чуть навалить. Давайте дублик еще один. Я бизнес-леди, Алена. Ну что за вопросы? Да, и он будет в конце, когда вы достаете папку сверху. Раздели и сушат. Я говорю, раздели и сушат. Суши. Суши. Начали. Здесь много вариантов, куда можно положить. Бюджет был там. Так, бабушка будет сейчас. 11, 3, 1. Привет. Да, по лайтове. В смысле? Самые яркие ссоры. Ты что творишь? Не, я что, я нормальный. Так, не рассказывай никому, это будет наш секрет. Хватит бухать. Там из горла вот так вот, да. Ну, чтобы заявить все. И коробки, и вино. Да, стоя прям допиваешь, да. Подожди, мы же должны заявить тогда еще, получается, эти чашки. Ну да. Женя, возвращайся к подушке, бери подушку и выходи. Да. Стой, куда пошла? Не-не-не, не бутылку, рамку. Потому что сюда тогда. Тут 3 скайп-панели работают. Во, офигенно, вот, все. Стоп, все, стоп. Какой образ сейчас готовится? Чайные домохозяйки. Кого-то убивать, что ли, будешь? Не выдавайте раньше времени. На фестиваль поедет, понимаешь, фильм? И я поеду на кинотавр вообще-то, так если что. На красную дорожку пойдем? А кинотавр вообще открыт. Откроем.